Аллилуйя. Слава нашему Господу. Аллилуйя. Слава Господу. Рады видеть сегодня вас на этом месте, в Доме Божьем, в Доме молитвы. Рады видеть сегодня гостей, слава Богу. Вас, сестры, рады видеть. Вас, и сестра, аллилуйя. Слава нашему Господу. Знаете, что мы сегодня собрались на этом месте, что мы сегодня можем вместе с вами будем прославлять нашего Господа что мы сегодня будем поклоняться нашему Богу, Богу, Богу живому. Он живой, он действенный, Слава Богу. И мы сегодня на этом месте. И сегодня мы будем слышать Его. Я верю. Самое главное, знаете, чтобы наши сердца этого хотели. Чтобы наши сердца хотели слышать Его. Это очень важно. Аллилуйя. И перед первой молитвой... В нашем собрании я хотел бы зачитать Слово Божие. Псалом давайте откроем с вами. Псалом 32, из 12 стиха, ну, до конца. Все. Блажен народ, у которого Господь есть Бог. Племя, которое он избрал в наследие себе. С небес презирает Господь, видит всех сынов человеческих. С престола, на котором он седает. Он презирает на всех живущих на земле. Он смотрит на всех живущих на земле. Аллилуйя. Он создал сердца всех их и вникает во все дела их. Кажется, Господь создает сердца наше, Слава нашему Господу. Не спасет царь множеством воинства. Исполина не защитит великая сила. Не надежен конь для спасения. Не избавит великую силой своей. Вот око Господне на боящийся его и уплывающий на милость его что он душу и спасет от смерти и во время плода голода, голода пропит, пропитает их. Душа ваша уповает на Господа. Он помощь наша и защита наша. О нем веселится сердце наше, ибо на святое имя мы уповали да будет милость Твоя, Господи, над нами, как мы уповаем на Тебя. Хорошие, прекрасные слова псалом Давида. Давид говорит, поет в этом псалме и говорит про Господа, Господь, упование наше, Господь, милость Господа нашего. Он видит все, Он, он видит всех на земле и ни о ком не забыл. Он все видит и созданы сердца, Он создает сердца. Да, когда мы были в мире, у нас были одни сердца, наши сердца были заполнены миром, другим, чужим, чужды Богу. Но когда мы пришли к Богу, когда мы познали имя Его, когда мы узнали Его милость, по милости Его, Он спасает нас. И мы увидели, Он создает наши сердца. Он делает их любящими, как его сердце, как он нас любит. Какая милость его велика. Каждому из нас на земле. И он знает каждого на земле. Каждого знает. Но любит и око его на ком, на боящемся Его. Не в том смысле, что бояться Бога, что Он тебя там, а просто смирение перед Господом. И когда ты вызнаешь, что Он есть, Господь всего, что Он сотворил все, и ты стоишь и говоришь, Господь, я каюсь. Я хочу жить по-другому, я хочу жить с тобою. Он видит это и знает. Он проникает до разделения души каждое сердце. И он видит и знает каждое сердце. И здесь в конце говорится вот в втором стихе. Да будет милость твоя, Господи над нами, как мы уповаем на тебя. Аллилуйя. Я хочу сказать, пускай милость Господа будет над каждым из нас. Такой милость, как мы уповаем на него. С каким упованием мы приходим сюда, или мы дома, или где мы находимся каждый день. С каким мы уповаем, уповаем на Господа. Кремилась его на нас. Он хочет, чтобы мы больше и больше уповали не на кого, а только на него. Аллилуйя. Давайте поднимемся на вашу мужа. Первая молитве. Упоболимся.